Друзья, привет! Я начинаю гайд по моду Draconic Evolution на версии 1.12.2. Ранее я уже делал гайд по версии 1.7.10, но между версиями произошли существенные изменения, плюс я посмотрел гайды от других обзорщиков, и, честно говоря, мне и гайды не понравились по версии 1.12.2. Я считаю, что такая классная модификация заслуживает действительно полного гайда, с рассмотрением практически всех предметов этой модификации. Плюс я расскажу про автоматизацию, например, процесса слияния, с помощью которого мы будем пробуждать драконьевые слитки. Расскажу подробнее про энергохранилище, расскажу про драконьевый реактор. Для тех, кто, возможно, впервые смотрит гайд по Draconic Evolution, я скажу, что отличительной особенностью этой модификации является введение очень мощной брони и очень мощного оружия. Давайте начнем рассмотрение этой модификации с базовых ресурсов, которые в ней вводятся. Здесь появляется только драконьевая руда, которую можно найти как в обычном мире, так и в Nether мире, так и в Эндер мире. Причем в Эндер мире встречается эта руда в виде метеорита, где можно накопать ее в большом количестве. Добывать такую руду можно, например, с помощью алмазной кирки, но желательно зачарить ее на удачу 3. Давайте вот, допустим, я добуду обычной киркой, да, без зачарований, получая таких вот 2 пыльки. Если я буду с удачи 3 добывать, то нам выпадает уже 7 штук. Так что с помощью, если вы добываете с помощью кирки, обязательно не забудьте зачарить ее на удачу 3. Также есть распространенный миф о том, что автоплавка увеличивает шанс выпадения слитков с драконьевой руды. Но это не так, я это проверял. Могу с уверенностью сказать, что автоплавка только переплавляет сразу драконьевую пыль в драконьевые слитки, но шанс не увеличивает. Далее, значит, мы вот эту пыль можем пожарить такие драконьевые слитки, да, либо с помощью автоплавки сразу из руды добывать. Из драконьего слитка можно делать такие кусочки, у них особо никакого применения нет, их только обратно можно собрать в эти слитки. Далее, такие вот драконьевые слитки можно собрать в драконьевый блок. Этот драконьевый блок нам пригодится для ритуала пробуждения вот таких вот пробужденных драконьевых слитков. Плюс они сами по себе тоже являются ингредиентами для крафтов. Кроме того, драконьевые блоки можно зарядить. В более ранних версиях, там на 1.7.10, как раз именно заряженные драконьевые блоки используют для того, чтобы производить пробужденные драконьевые блоки. Но на версии 1.12 это не так, да? Если мы посмотрим, здесь у нас это происходит из обычных драконьевых блоков. Далее, из таких вот пробужденных драконьевых блоков, да, которые делаются через ритуал слияния, о котором я буду в следующих сериях рассказывать, можно сделать такие вот уже драконьевые слитки и кусочки. Кусочки также не имеют никакого применения, а пробужденные драконьевые слитки используются в крафтах в дальнейшем. Далее здесь есть такой вот заряженный обсидиан, он отличается повышенной прочностью. Далее здесь есть сердце дракона, которое выпадает при убийстве дракона. Здесь есть обычный дракон, есть дракон хаоса. Обо всем этом в следующих сериях более подробно будем говорить. Есть осколок хаоса, который также добывается с острова хаоса. Есть такие вот ядра, значит, которые крафтятся в стандартном виде из драконьевых слитков, золота и алмаза. Значит, есть 4 уровня. Вот эти вот драконьевые ядра используются в крафтах и в стабилизации спаунеров и в прокачке брони и инструментов из этой модификации. Обо всем мы более подробно будем в следующей серии говорить. Есть также энергетические варианты вот этих вот ядер виверны и дракона. Они просто используются как компоненты для крафтов. Также здесь есть свой справочник, который крафтится просто из камня и одной драконьевой пыли. Вот, можно заглянуть туда и посмотреть какую-нибудь справочную информацию. Однако, значит, здесь, к сожалению, все на английском языке. Вот. Но, тем не менее, что-то можно подсмотреть, как бы, какие-то вот визуальные картинки, там, инструкция, все здесь имеется. Вот, ну, в этой серии, пожалуй, все. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы новые видео не пропускать. Жду вас в следующих сериях. Пока.